Здравствуйте, мы сегодня показываем нашу халабуду. Ой, мы в нее заходим. Это Аня. привет. Это Аня, она здесь стоит. Это Мария, она убирает. День. можно вам дать интервью? Конечно. Ну, наша халабуда уже такая старинная искали, искали. Знаете, эта халабуда, мне кажется, даже лучше за дом. Потому, потому что она такая природная, и здесь можно э, быть хозяйкой. Понимаете? Давайте э, я хочу вас познакомить с моей подружкой. Здравствуйте, можно взять у вас интервью? Конечно. Это вот такой наша халабуда. Она самая чудесная. У нее вот это наша комната, в какой зараз убирала Мария, а вот это наша кухня, а вот это туалет, а вот это мусорница. Здесь дуже уютно. И здесь можно жить, здесь пахнет елками, природный. Даже... Лучше не жду. Пока.